читаешь. Там были, конечно, несколько совершенно бриллиантовых историй. Просто вот. Да, нет, там было Жалко, что я кому-то подарил эту книжку, когда я потом уже очень расстраиваюсь. Ну да ладно. Возвращаясь к Живой! так вот, мне как раз казалось, что есть очень серьезный аргумент в том, что Путин, он смотрится на фоне современных мировых лидеров, в том же заключении Меркель и в каком-то смысле Обамы. Но он мотивирует этих вопросов, мужик тоже давно, да. Вот. И мне кажется, что если бы этот контакт сохранялся, вот, то... Они тоже висят на телефоне. Да ну нет, я вот И вообще трепится. Да не, она трепится все время по телефону. Трепится по телефону, это самое, как его зовут, Нуланд с эстонским дипломатом. Нет, их слушают. А эти трепятся. Тебе-то там, наверное, стоит позвонить, и там еще что-то такое, всегда, товарищ майор. Да. А эти-то трепятся, они не слезают с телефона. Представляешь, тоже Обама стоит в автомате в Вашингтоне тоже. И звонит, и звонит. И там уже очередь собралась. Уже позвали полицию, там, а уже дубинкой стучит в стекло. Представляешь, уже стучит дубинкой. Там они не говорят, это полиция.